Всем привет, ребята! Вы на канале Гриппей, и сегодня мы проходим все главы Метель. Но перед этим хочу вас попросить подписаться. На моем канале нет рекламы, нет байтов на подписку, вот этот первый. Моему каналу уже больше года. Я смотрел у других ютуберов. У них есть каналы, там где меньше года, но уже по 1000 подписчиков. А у меня всего 20. И то потому, что я снял какую-то вирусную тему. Поэтому, пожалуйста, прошу, если ты смотришь это видео, подпишись. Тебе не сложно, а мне приятно. Ну, а мы начинаем. Сегодня работа немного... Стираем. И сразу Нужно выбираться отсюда. все. Так, молоток. Молоток здесь, да. Такой. Нет, нет. Давай. Так. Давай изолента. Нужно поскорее вернуться Да, в клетку. сюда. Давай, возвращаемся. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Долго. Я постараюсь пройти максимально быстро, как я могу вообще. Так, давай заходи. И вот у меня костюм, точнее маска кролика секретная и костюм доктора тоже секретный. В этом видео я покажу вам, как получить вот это. Вот это здесь. Костюм такой. Видимо, показалось. Так, все. Идем быстрее. Так. Вводим код 3.0. Вот эта сторона, вот эта сторона, вот эта и вот эта сторона. 3.0.5.2. 3.0.5.2. Да, все, открылось. Дверь открываем. И сразу быстрее бежим туда, бежим. Так, тут сверху сразу же ничего нету. В ящиках есть вот эта штука. Рукоятка. Мы ее ставим вот сюда. Дальше здесь у нас гаечный ключ всегда лежит. Там вещи могут быть в разных местах, но конкретно гаечный ключ всегда здесь. И так, тут ничего нету, но есть вот такой вот люк, в котором есть кусачки вот такие. Так, давайте уже быстрее дверь закрываем. Все, вот так вот. И прячемся. Прячемся, сказал. Так, нам необходимо сейчас найти дощечку. Ну, ладно, не буду спойлерить. Просто скажу, что нам надо ждать, пока он снова скажет, что здесь не так. Так, погоди-ка. И, кстати, хочу вас порадовать. Скоро у меня будет Что-то микрофон, здесь не и наконец-то будет нормальный звук. А не то, что вы сейчас слышите. Видимо, показалось. Да, показалось. Все. Сразу открываем. Так, перерезаем это. И тут у нас часть кирки. Ой, и еще надо сделать вот так. Тут у нас отвертка. Отверткой мы вот эти штуки, бычок. Даже и здесь у нас гвоздодер. Так, мы вот берем эту картину, соединяем вот это, ставим ее назад. Делаем кирку из Майнкрафта, по гайду из Ютуба. И... Так, сейчас тут ничего нет, чтобы потом не бегать. И все, пролазываем быстрее ход. Тут дощечка. Ну, сейчас мы, конечно, это делать не будем. Потому что у нас как минимум нету рычага. Давай, возвращайся. Вот так. Все, вроде я ничего не забыл. Сейчас он занесет нам рычаг, да, вот заносит. Это он делает, когда мы проламываем уже дверь, вон там вот. Так что просто
шуметь и ждать, пока он занесет, вот так вот не получится. Погоди-ка. Надо именно сломать, потом убежать. Сюда обратно. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Я сюда грустный смайлик влеплю. Так, вот рычаг, забираем, и все. Мы можем уже здесь сбегать. Запираем вот дверь, как я вам тут показал. Так, да, вот лифт. И сейчас, внимание, ребята, будет секретный проход. Вот, подрубаем электричество. Лифт тоже включаем. Нет. Обязательно надо включить электричество, чтобы лифт поехал. Так что это не просто дело. А сейчас ждем лифт, вот он здесь. Так, ждем, ждем. Так, все. Он заметил. Он, в принципе, его скоро выломает. Ой. И мне кажется, даже если мы просто останемся здесь, маньяк все равно нас не догонит, как бы. Он вон там вот останется стоять. Я вам это как раз сейчас покажу. Опускаемся, берем в руки кирку, это секретный проход. Вот, вот смотри, тут даже линия вот такая выйдет. Проламываем и сбегаем. Можем, конечно, ниже опуститься, это основное. Но мы сбегаем здесь. Запоминаем пароль 2. Если вам так не втерпешь, вот, можете здесь прыгнуть, и это будет обычный способ. Мы сюда потом просто прыгнем и все. Запоминаем 2. Пробираемся. Здесь у нас как бы 3-я глава, спойлер. Еще собачка маленькая. Да. Вот здесь вот лежит маска кролика, но я ее уже забрал. Так что просто запоминаем пароль. 2.8. Привет, собачка. 2.8. И мы можем сразу же даже сюда вот убраться. Нам тут у нас все закрыто. Вот смотрите. Просто нам маньяк ничего не может сделать. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Так. Так, ну ладно, мы тогда выходим. Вот здесь. Я вам покажу сразу последнюю букву. Вот, то есть цифру. Вот она находится на этой вышке. Вот 6. 286. И все. Мы бежим туда. Вот только я не помню, зачем нам нужна... все вспомнил. Это, по-моему, и чертов ответ. Все. Смотрите. Мы открываем вот эту дверь. 2, 8, 6. Открываем и вот так вот забираем. Кто спросит, через решетку эту маску нельзя забрать. Я пытался уже. Всё. Так, спускайся. Спускайся. Даже не приседает. Вот, все, вот так вот спускаемся. И идем вот сюда. Ну и можно сверху снова на лифте. Лифт снова там. Ну, это уже 4-я глава. Вот здесь нам нужна отмычка. Но мы сбежим все-таки здесь. Так, давай. Давай. Здесь. Все, прохождение за 8 минут. Так. Дальше у нас идет 2-я глава на очереди. Так, сейчас.